sleep tight, don't let the dead bite. Ты, вероятно, и не думал, что тебе суждено умереть сегодня. Я знаю, вы просто упали и не можете подняться. Черт, я никого не трогал, подчинял примусы, наслаждался правами из второй поправки. А вы, твари, все ж смогли вывести меня из себя. Во, лови! Разбегайся! Ты что, собаку сдох? На землю, сукины дети! Ночь за окном, лунный красный диск, стук по стеклу, рыдающий... Здешний генофон застоялся, и я вношу в него свежую струйку. Теперь повеселился. Явился он, мой гений злой. И еще один. И вошел ко мне в дом. Ты что, опять сохраняешься? О, вот он! Сюда, Чампи! Ко мне! Сатана! Боже! Прошу прощения, я хотел сделать вот так! Вот тебе снижение налога! Да-да-да-да. Интересно, за сколько его останки уйдут на ебан? Кто-нибудь, зажгите спичку! Подождите, это плохо. Разве нельзя просто договориться? О, великолепно, только вот этого еще не хватало. Извините, мне нужно засунуть кишки обратно! Красиво поймал. Кто-то украл мои пончики, и теперь вы заплатите за это. Ух ты! Стены плавятся. Круто! Так, с этим у меня проблем не будет. Благослови меня, отче, я сильно согрешил, очень сильно. Не, я не шучу, я большой грешник, да. О, я пришил его. Лежать, лежать, если не хотите подохнуть. Люблю резину! Больше не станет над миром заряд. Серый туман, голову возьму. Не скинете сами, я вам помогу. Мой президент Чак Хестер, получайте по заслугам, грязные обезьяны. Завтра это будет болеть. Сюрприз! Ну давай уже быстрее, я ж знаю, у тебя еще много дел. Да пошел ты! Все в порядке, братья! Вот тебе немного свинца, попробуй перевари его.
Черт, больно? А это потому, что я могу. А это за то, что ты противный. А это потому, что у меня еще есть патроны. А это за Бобо космическую обезьянку. А это за малыша Джонни. А это за папу. А это за маму.